в предыдущем выходе с этим рюкзаком у него выявился один такой неприятный косяк. У него подвесная система, она регулируется по высоте, то есть можно подстроить под себя. И там это все дело крепится на такой мощной липучке. И, соответственно, это все не пришито, то есть оно не жестко зафиксировано. И когда идешь, особенно если рюкзак нагружен, он туда-сюда елозит и скрипит. Причем скрипит прямо так серьезно. Настолько серьезно, что это начинает выбешивать. Ты уже просто идешь, там не слышишь ни птиц, там ни звук какой-нибудь ветра, там воды, еще чего-нибудь. Животное где-нибудь пробежит, и не услышишь. Вот сейчас я эту проблему фактически решил. Вот давайте я приближе, послушайте. Ну, фактически, ну вообще нет, я его не слышу скрипа. Там есть такой обычный, как, собственно, любой рюкзак немножко поскрипывает. Как я эту решил проблему? Вот там где-то крепится липучка, я туда взял картонку, такую ламинированную, скользкую, сложил ее пополам, туда просто вставил, и фактически вот это трение теперь не между двумя слоями ткани, а как раз по вот этой картонке он трется, она скользкая к тому же, и скрипа нету.